Фюрер должен жить в тепле. Разве можно сравнить наши заботы с его заботами и тревогами? Мы кто? Мы есть мы. Каждый в себе. А он должен думать обо всех. Да будет вам профессор. Взбесившийся маньяк подставил головы миллионов под бомбы, а сам сидит как сволочь в безопасном месте и смотрит кинокартины вместе со своей бандой. Вы не находите?